А, костер загорелся. Сейчас сожгу все, наконец-то. Будет красота. Костерчик горит. Ну, почти, почти. Будем подбрасывать. И всю сожгем. Будет чистота. А еще такой вопрос. Когда костер жгешь, надо смотреть улитки. Залазят в хворост и сидят там тихонько, наслаждаются жизнью. А потом или наступишь на них, или в костер бросишь. А они там пищат, бляха-муха. Он спасенная. Только успеваешь смотреть и отбрасывать их в сторону. Жалко же все-таки. Земляне тоже. Догорает. Стараюсь большой не жечь никогда костер, потому что мало ли что, ветер какой, куда забросит, какую искорку. Костер горит, догорает. Улиток всех поспасла. Пусть живут. Может быть, когда-нибудь съем. Как Матвей говорит. Ина, ты мне когда улиток приготовишь? Ты же обещала. Попробуй их приготовить. Там целая процедура особенная. Но вообще это классно, конечно. Это соседский дом. Вчера нашла 2 шампиньона, когда траву косила.